Слава Господу, братья и сестры. Я очень рад, что я вас могу сегодня видеть и вообще, что могу видеть. Вот, я не знаю, меня попросили засвидетельствовать о том, где я был, что я был. Вот, кто, может, заметил, у меня вот 2 недели здесь, 2 воскресенья не было. Вот, но я не оправдываться сюда вышел, почему меня не было. Я хочу засвидетельствовать о могуществе Господа, о том, что Он хранитель, о том, что Он распределитель времени так, как Ему угодно, и о том, что Он заботится о своем народе. Вот. Ну, я долго не хочу, там, знаете, забирать времени. Ну, знаете, я удивлен. Я удивлен, что я здесь сейчас стою на этом месте. Я не раненый ни разу. Ни разу мне ничего злого и худого со мной не приключилось. Почему? Я был на Донбассе. Вот, у меня было 2 поездки. Первая поездка была такая более духовно-капелланского уровня. Нас направили, командировки выписали, все как положено. Поехали мы по местам боевого соприкосновения, в общем, свидетельствовать там о Боге военным. Вот, мы поехали туда как бы служение проводить, мы поехали туда помощь оказывать, там тоже по госпиталям мы были. Вот, мы были на точках, мы были в церквях, были. И я хотел немножко, наверное, отвлечься от этого, что вот мы поехали, вот, и встретились с людьми такими тоже. Мы в церкви в Авдеевской встретились с людьми, тоже военные капелланы, тоже как бы друзья наши. Вот, не из нашего движения, но друзья. Вот, и они рассказывали, говорят, вот смотри, вот мы сейчас здесь стоим, это слава Божья. Говорит, приехала машина, вот по дороге жизни, не знаю, кто был в Авдеевке, может, знает такую дорогу. Вот, и они ехали, и у человека такое вот побуждение выйти с машины, водителя. Что, надо-то и надо. Вышли, что-то телефон или что там у него было. В общем, самое главное, что Господь выводит. И вот открываются двери, люди выходят, 10 метров отходят от машины, противотанковый снаряд, бабах, и разнесло ее в пух и прах. Я не знаю, я когда слышу такие свидетельства, я говорю, мне как раз туда. Вот, и вот немножко страшновато. Мы везем большой трак, у нас такой вот грузовик такой, и там полно там продуктов, питания, там предметы первой необходимости, там и людям, и военным, в смысле мирным жителям, и военным. Вот, и мы молились, говорю, Господь, если ты, вряд ли ты меня туда повел для того, чтобы со мной что-то плохое приключилось. Господь, благослови, обеспечь свою волю, я не знаю как, что дальше, страшно, действительно страшно было. Вот. И эти люди, это живые свидетели того, что они нам рассказывали такое. Вот, благословила нас эта церковь, много кто благословил, в смысле молились, пребывали в молитве за нас. В общем, все прекрасно прошло. И мягко говоря, под перестрелку попали, слава Богу, никто никого не зацепил, еще и материалы много с собой привезли. Вот возвращаюсь я назад, не успел, знаете, за стол сажусь, так, голова шумит, все это, долго ехали. Вот, и мне опять телефонный звонок, и мне спрашивают, а есть еще одно место, надо, послужить. Куда? На Донбасс, там все расскажем. Хорошо. В общем, оказывается, мы едем опять, не получилось у меня в воскресенье в церковь прийти, но, в общем, в воскресенье мы с утра в 5 утра выехали, и там, крюк такой небольшой делали через старое село, может, знает кто-то. Вот, и приехали мы, ехали на Донбасс, так, немножко, надо было тоже помощь завести в некоторые церкви, там, где очень много детей было. Вот, и мы заезжаем в эту церковь, слава Богу, Господь там дал возможность даже послужить. Вот, как могли, так послужили. Вот, и что мне понравилось, что вот приезжаем в одну церковь, выгружаем помощь тоже. Вот, и наша церковь, благодать, тоже послужила в этом, тоже какие-то, вещи передавала. Я рад просто, я рад то, что кто-то здесь просто сидит, вот, но он, один человек молится, второй человек что-то жертвует, третий человек кого-то посылает, четвертый человек едет, и дело Господне работает. И вот мы приезжаем в одну церковь, нас тоже благословили, там все, и один парень такой, я тоже хочу с вами ехать, едем, Оказывается, я с ним дальше разговариваю, у него 16 детей в семье, он второй. Вот, такие вот там церкви, такие сильно много людей, и, там нужда есть.
Вот. Едем в другую церковь тоже, там по пути было. Вот, там тоже много людей, все так это. Я говорю, мы едем туда помощь давать людям. Вот, а оказывается, нам там еще дают помощь. Вот, ну не в смысле нам, а в смысле на служении. Я настолько удивлен, что вот даже вплоть до того, что у нас топливо было посчитано, ну, сами со своего кармана платили, короче, чтобы, ну, чтобы автобус, в общем, доехал туда, куда нам надо было. И вот, в общем, люди, я не знаю, откуда это все так пошло, что я видел Божью руку, Божье благословение, что вот ходили, давали даже деньги и на топливо, и на все. Мы даже приехали, нам много денег оказалось, еще пришлось послужить, там 3 дня надо было там в приюте. Вот еще там поработать немножко, баню там сделать, там плитку положить, там, в общем, такое. Мы 3 дня там грубо, можно сказать, грубую мужскую силу надо было. Вот, и тоже было, Господь проверял. Вот, там были небольшие там, ну, какие-то точки не совсем правильного соприкосновения, но Господь, Он обрезает меня, обрезает, благословляет. И вот ровно вот год назад я вспомнил такую историю, вот тоже такое служение было. Вот, и у нас было молитвенное служение, общее служение, вечером молитвенное служение. И вот так Господь наполнил меня, я не знаю, я там молюсь, там, меня трусит всего, я не знаю, как это даже передать словами. Но я чувствовал прикосновение Бога так вот очень сильно, близко. Вот, и у нас были такие вот как бы молитвенные списки, и промаливали нужды за восток Украины, чтобы Господь послал мир, за освящение церкви, за много. И вот мне Господь так я подошел, спросил, говорю, могу я выйти? Ну, выходи. Вот, и мне так Господь положил на сердце. И вот как-то так вот прошло. Вот я там немного, может, минут 5-7 занял времени, но вот у меня молитва, она вся вот сосредотачивалась на том, что Господь, Он веряет каждому свое служение. Служение – это не когда мне служит, это когда я служу во имя Господа, для Господа и с Господом. Вот. И мне такое откровение пришло, что если в служении, в котором я участвую, либо я его пытаюсь как-то там поднимать, оно мне ничего не стоит, другими словами, я так хотел быстро сказать. Вот, то мне Господь так ложит на сердце, что это либо не твое служение, либо не служение вообще. Вот, и я тогда сказал, Господь, открой мое сердце, помоги мне, да, как-то мои руки благослови, что ли, я хочу, что действительно для Тебя служить. Вот, и я, мягко говоря, я не ездил на Донбасс, я жил на Донбассе, у нас большие такие служения были, много там людей задействовано было тоже. Вот, и мне всегда страшно было, я еду, а сам боюсь, либо потом еду, и вот мне такое вот, думаю, вот у меня есть какие-то там средства, вот у меня есть то, все, 5-е, 10-е, вот. И мне уже говорят, там ничего не надо, там просто ты появись, там, засвидетельствуй, еще там что-то. А я еду туда как на каторгу, знаете, не потому что мне там страшно, потому что я знаю, что я послужу только словами и все. Вот, и мне вот Господь ложит на сердце и говорит, свидетельствуй, как Господь говорит, будете мне свидетелями. Свидетель – это не переносчик сплетен, это не переносчик чужих проповедей, это не переносчик чужих свидетельств, это то, что я своими глазами видел. Вот. И я говорю, Господь, мне, не так много у меня есть, что сказать. Вот. Я ограниченный человек, у меня много там своих проблем. Вот. А по большому счету, говорю, я не хочу говорить то, что я хочу. Я хочу, чтобы ты через меня что-то делал. Вот. И Господь, Он такие вот ситуации посылал, что, серьезно, вот, оно мне действительно что-то стоило. Вот когда мои дети болеют, а я знаю, что я должен их в больницу везти, а мне вот надо в церковь идти, мне надо там на служение ехать, мне еще там куда-то надо ехать. Вот, и оно, когда стоишь перед выбором, либо ты сейчас становишься хорошим отцом, но, служение, оно как-то так потихонечку, благодать уже отходит. И когда мы идем вразрез с совестью, вот и получается тогда. И люди, я сейчас не хочу осуждать там кого-то, видит Бог, я хочу сказать, что Господь, Он хранитель, Господь целитель. И вот я когда делал правильное решение, не всегда они были у меня такие правильные, как Господь от меня хотел, но когда я принимал сторону Бога, вот Господь всегда обеспечивал. Господь обеспечивал и тылы, и материальную сторону, и Господь обеспечивал и те вопросы, которые я считал, я там должен был много заниматься этими вопросами, чтобы что-то, что-то было. Вот. И вот откуда ни возьмись помощь, когда-то Давид говорил, Давид, возложу очи мои к горам, откуда придет помощь моя, а помощь моя от Господа, вот сотворившего небо и землю. И помощь, она действительно от Господа была. Я хочу сказать всем спасибо, кто участвовал в служениях, кто действительно жертвовал для тех людей, которым нужно.
Вот. И им действительно там нужно было. Вот. Есть люди очень сильно нуждаются, а есть люди, которые голодают, действительно голодают. И мы едем туда не потому, что там нам надо рейтинг какой-то там поднимать, еще там что-то. Это настолько все низко и далеко. Вот. Просто Господь, когда посылает, мы уже прям видим, что вот я сейчас сюда приду, и вот то-то, то-то, то-то будет. И вот нам надо отсюда уезжать. И вот только мы уезжаем, и начинается обстрел, там вот 100 метров, там, наверное, от зоны ДНРовской были. Вот, слава Богу, ни одной волосины там лишней, ну, знаете, неучтенной там Господом с нас не выпало. Слава Богу. Я хотел еще песню спеть. Дух Святой, утеши тьму, если мы... Дух Святой, утешитель мой, я в присутствии Твоем поднимаю руки в небеса, прославляю Сына и Отца. В Духе Святом прославляю я Христа. В Духе Святом мое сердце поет. Аллилуйя. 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 Дух Святой, утешитель мой, я в присутствии Твоем поднимаю руки в небеса, прославляю Сына и Отца. В Духе Святом прославляю я Христа. В Духе Святом мое сердце поет. Аллилуйя. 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 Слава Господу. Еще я одну мысль упустил просто. Вот последнюю минуту. Что вот после того взрыва вот прям командование там вооруженных сил запретило всем волонтерам, всем на свете тут приезжать вот именно на участки боевые. Вот, никого не пускали вообще. Вот, а мы приехали раз, ну там, в одну точку и, ну не знаю как, там знакомые были, не пропускают и все, говорят, все, приказ, не проедем. И мы так, ну думаем, ладно, выгрузим там небольшую помощь и уедем. А потом так в сердце так, думаю, 2 часа есть еще на дорогу, там все, ну там у нас хватало времени, еще в госпиталь надо было заехать. Вот, и мы говорим, а может быть мы здесь как-то служение проведем? Они такие, да давайте. И в общем, вышло полностью, ну там, я не знаю, ну те, кто могли выйти, те, кто там не на боевом дозоре стоял. И, в
И вот мы так провели служение, мне настолько понравилось, что под открытым небом, военные, там все, ну, вообще как-то так, это не принято там. И все так, да, открыл там у нас один старший капеллан, вот открыл Библию, прочитал, благословил там всех. И вот люди, вот слезы на глазах, они ждут еще, когда приедут. Вот люди, которые будут служить. Слава Господу! Слава Господу! Аминь.